Всем привет! Сегодня я с вами буду учиться делать кошелек из бумаги. Нам понадобится листик А4. Я взяла белый, чтобы было лучше видно, как загинать и что он будет делать. Вы можете взять цветной, допустим, но если вы уже хорошо научились. Чтобы лучше научиться, возьмите сначала белый. Я сама еще не умею делать. Сегодня вместе с вами буду учиться делать это по видео. Видео я нашла у своей подруги Лины Черноус на ее канале. Я постараюсь ставить ссылку под этим видео и постараюсь для вас показать. Давайте же начинать. Так, немножко промотаем. Так, я тут сделала несколько листиков. Она раскалывает. Вот. Так. Сначала мы должны согнуть его пополам. То есть вот так. Сгинаем аккуратно. Краешек к краешку. Так, так вот. Так. У вас должно получиться вот так вот. Пополам я его согнула. Так, сейчас цвет немного лучше сделаю. Вот. Так. Вот. Так. Дальше мы его разгинаем. Вот. И складываем теперь уже вот так. Тоже аккуратно. Краешек к краешку. Вот что у вас должно было получиться. Вот так вот. И когда вы откроете, идет два сгиба. То есть вот так вот и так можно согнуть. Дальше нужно вот углы сделать вот к этой. Сейчас я сделаю один угол и вам покажу. И вот этот угол. Так. Аккуратненько. Вот так это должно выглядеть. Аккуратно по линии изгиба. Чтобы было все ровно и аккуратненько и красиво. Так. Как-то. Вот так вот. И так со всех сторон. Так, вот. Так, немного сюда. Сгинайте осторожно, чтобы было все красиво, ровно. Так, вот. У нас должно получиться вот так. Дальше мы должны вот эти углы, значит, сложить вот до сюда. Сейчас я вам покажу, как это должно выглядеть. Так, вот так. И также с другой стороны. Так. Вот так вот. Дальше мы должны вот так вот сложить эту часть к середине. И так сделать с всех сторон. Так, что мне немного больше получается. Так. Вот так. И с другой стороны. Так. Ровненько намыть. Вот. Вот так у вас должно получиться. Дальше мы переворачиваем. И должны сложить этой частью сюда пополам. И также сейчас я сделаю и вам покажу. Так, сюда. Вот так вот. И с другой стороны.
разлизываем. Вот, у нас получается вот так вот. У нас должно получиться вот так. У нас должно получиться вот так. Дальше вот так вот. Мы складываем. Получается как бы здесь два отверстия. Вы можете оставить так. А можете вот отсюда изнутри, с любого края, вытащить аккуратно. Сейчас постараюсь сделать. Опа, вот так вот. Будет как крышечка. Можете подцепить сюда наклеечку и, допустим, вот так заклеивать, чтобы оно еще и хорошо закрывалось. Также советую, вот здесь оно вот так будет открываться, советую вот здесь вот это склеить, чтобы оно не открывалось. Или по бокам, или здесь. Приятного просмотра, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока!